Уроженец Сыктывкара Станислав Круглицкий, он же блогер-миллионник, стал героем популярного YouTube-канала «Редакция», где он рассказал об истории своего успеха. В прошлом году канал «Стас просто класс» в Instagram и в TikTok взлетел в топ развлекательного интернет-контента. Сейчас под каждым видеороликом блогера сотни тысяч просмотров. Подробнее о творческом пути нашего земляка Евгения Кладкевича. Меня часто спрашивают: Сантана, в чем смысл жизни? Сантана – любимый персонаж миллионов пользователей интернета. Чтобы перевоплотиться Станиславу Круглицкому, он же Стас просто класс, достаточно надеть черный парик. Пара минут и ролик про типичную девушку готов. Привет, новый день! Поздоровалась просто с днем. Все девочки, да в принципе, как и все люди, они одинаковые. У них у всех очень похожие поведенческие паттерны. Из Сыктывкара в северную столицу молодой человек уехал поступать в университет. Тогда он решает сделать из видеоблогерства не просто хобби, а главное дело жизни. Начинает вести YouTube-программу о питерских новостройках, затем с головой уходит в развлекательный формат. Снимает юмористические вайны. Знаменитая Сантана появилась в 2015-м. Образ современных девушек и то, как порой мужчины видят их со стороны. Просто ночью сидел в феврале дома, зарегистрировал ТикТок и выложил туда там один из первых роликов с Сантаной. Лег спать. Проснулся, у меня 10 тысяч просмотров и 100 подписчиков. А уже сейчас 2 миллиона фолловеров в Инстаграм и почти миллион в ТикТок. Сегодня он гость топовых YouTube и ТВ-программ. За последнее время Станислав Круглицкий был замечен в гостях у нежного редактора в шоу «Coming Out». Его зовут на интервью в программу «Редакция» и в новогоднее шоу Ивана Урганта «Чау-2020», участие в котором приняли звезды, взорвавшие российский интертеймент в прошлом году. Это первый блогер из Коми, которому удалось добиться признания на всероссийском уровне. К слову, в прошлом году Станислав стал героем и нашей программы «Детали не формат». В Сыктывкаре можно снимать все, что угодно. Вообще все, что угодно. Я имею в виду, что в Сыктывкаре сложно какие-то делать интеграции коммерческие, с кем-то коллаборировать, потому что все в Москве. Вот я могу вообще здесь находиться год и снимать здесь все, что угодно. Мне не нужно для этого физически находиться в Москве. Я говорю именно с точки зрения коммерциализации вот этого всего. Именно поэтому городом для проживания Станислав выбрал Москву. Но чтобы снимать годный контент, который взорвет интернет, не обязательно жить в большом городе. Творить можно где угодно.